Так, всем привет, дорогие друзья! Сегодня буду играть в метель. Так, думаю, что надо выбрать... Чумной доктор. Ну, допустим, это. Начать игру. Алан, погнали. Так. Ну, в принципе, история прикольная. Хорошо, погнали. Все. Так, погнали. Хорошо. Получается, железная клетка, и вот мы, собственно, в самой игре. Чё? Собака лает. Надеюсь, что это не его, и она меня грызть не... Ой, так. Заперто. Так, я уже, собственно, в ловушке. Что мне делать? Помогите! Опа-на. Конечно, нужно выбираться. Так. 9. 9. 2. Молоток. Так, меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой... Так, хорошо, продолжаем. Я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыл ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. В принципе, прикольная подсказка, но только вот... А где тут, собственно, север, юг, запад? Вот пароль. Короче, попытаемся сломать пароль. Так, мне дали молоток. Хорошо, что я с молотком могу сделать? Погнали дум. Так, мне сейчас показалось. Ключ. Ключ за стекло. Что, пробуем? Кстати, в этой игре метель тут маньяк с умом, и он тут все просматривает, и надо все за собой закрывать, запирать и так далее. Поэтому... Что за веревка? Ну, кстати, сказано, что эту веревку лучше нельзя дергать, поэтому... Ну что, погнали. Я потратил... Так, что делать? Так, закройся. Я потратился молоток, так.
Ладно, все вроде бы схвачено на лету. Надеюсь, он за нитки не спалит меня. Но это будет тупо. Так, и смотрим на этого красавчика. Фига. Дятел. Что ты там увидел? Слушай, я все за собой закрыл. Иди. Вон, я тут хозяин. Тебе не рада, тебе не рада. Слышь, уходи. Уходи, дятел ты. Ну вот, показалось, дурак. Дурак. Закусывать надо. Ладно. Так, ну, вроде бы он ушел, погнали дальше. Так, у меня есть софт так. За собой только когда... понятно. У меня есть какой-то ключ. И тут еще гаечный ключ лежит. Так, а что за ящик? Пусто. Конечно, пусто. Закрываем. Чё? Календарь. Ага, походу понятно, в каком мы году находимся. Черт. Чё это? Скоба. Рукоятка. Это, наверное, от кирки. Ну, походу, да, надо кирку взломать. Тайный ход Вани. Ну, хорошо. Ну, а чего вот этот ключ нужен? Что? Что в коробке это лежит? Ну, это, короче, кейс, да? Я чуть взял. О. Так. Пилка по металлу. Понял. Так, надо что-то металлом распилить. Так, а что я буду... Ну, это по металлу. У нас что-то с металлом. Может, это надо распилить? Нет. В тисках. Так. В общем, ничего не понятно, но у меня есть изолента. Хорошо, будем думать. Так, что это у меня? Слушай. Хорошо, что я сюда не зашел. Так. Перекушенный провод. Да? О, я гений. Хорошо. А что дальше надо? Что сюда? О! Пароль. Так, каков пароль? Сейчас я быстро это отгадаю. Так, 9. Так, это север. Блин, не надо было географию прогуливать. Фу. Короче, ребят, я отгадал пароль. Я порыскал в интернете, где юг, где север, где восток, где запад. Так, лифт. Ну, лифт пока я не буду открывать, судя по подсказке. Дверь открыть. Что это? Ну погнали. Так, новая локейшн. Так, тут где-то есть... Ой, часть кирки А. Какого черта? Я просто кликнул. Какого черта? Я просто кликнул, и мне дала часть кирки. Хорошо. Так, а маньяк же тут не спалит, да? Можно же взять? Чё? Ну ладно, пусть тут пока полежит. Хорошо. Попытаемся без фейлов. Пока получается так. Опа, монтировочка. Гвоздодер. И зачем он мне нужен, боюсь спросить. А что он в крови, что ли? Что это? Сюда как-то. Болт. Ну, это гвоздь. Хорошо, покликну тут. Так, крышку унитаза. Так, намек понятен. Погнали. Нет? Нет? В смысле? Пилка по металлу. Распили ты эту фигню. Ладно, монтировкой. Что, монтировкой? Так, значит, нужна отвертка какая-то. Где ее нахрен достану? Хорошо, а тут что у нас? Ну, и что я этим гвоздодером сделаю, мать? Ясно. Ладно, погнали дальше. Так, ладно, погнали. Получается, тут у нас Так, мне кажется, или это Так, скоба, это должно сработать, да? Да, это работает, реально. Так, иди сюда, сейчас кирки Б.
Да? Я думал, это засов какой-то. Ну ладно, погнали. Так, кирка. Так, может быть так. Это надо на место ставить, да? Да. Так, вот тут кирпичная стена. Может быть... Хотя нет, ранее потайной ход. Ну, покликаем на самом деле. Да, так, посмотрим. Ладно, погнали тут что-то делать. Ладно, хорошо. Так, у меня есть пилка по металлу. Так, хорошо. У меня есть пилка по металлу, кирка, ну, отмычку мы уже, походу, использовали. Так, погнали дальше. Пилка по металлу. Может быть, тут что-то... Ой, куда... Так, шоколадки-палатки. Или не палатки, я уже забыл. Так, нет, нет. Ну, нет. Хорошо, что надо дальше делать? Так, тут я не могу. Да блин, а вот так мало инструментов. Черт побери, так мало инструментов. Хорошо, что надо делать дальше, я не знаю. Кажется, я понял. Надеюсь. А вдруг это какой-то звон издаст? Так, если это издаст какой-то звон. Так, тут я кирку убрал. Так, надо это перекрыть. Дверь за... ну и все, в принципе. Он же не будет эту дверь проверять. Хотя фиг его знает, лучше закрой шкафчики. Вдруг он проверит эту дверь. Если что-то прошумит, а я думаю, что прошумит, потому что всегда в таких моментах в хоррорах ты что-то шумит. Так, погнали дальше. Да. Ничего нету. Так, хорошо, спидраним. Так. Ну, в принципе, все. Прям тютельку в тютельку. Смотри, чел. Все на месте. Привет, дятел безмозговый. Че там, погоди-ка, а ну иди в свою нору. Да все тут так, свалил быстро. А то сейчас клюв начищу, сейчас пилкой по металлу. Вот, и давай, дверь за собой закрой, пожалуйста, спасибо. Так, погнали дальше. Хе-хе-хе, твоёныш. Хорошо. Так, дверь открыть. Хорошо. Какого черта тут? Это тупо ловушка? Вы что, шутите? И зачем мне тогда это? Нет? Да блин, я не могу. Хорошо, давай что-нибудь думать. Короче, ребята, я нажал рукоятку. Стоп, рукоятка. Она разве тут не должна быть сюда? Нет, было бы прикольно, типа смыл унитаз и что-то появилось. Куда? Стоп. Да ладно! Да ладно! Кстати, эту рукоятку очень долго искал, и я ее вот тут нашел. То есть, вот именно вот на этом куске говна. И как я ее должен был найти, если она не светится? Это вообще неудобно. Поэтому я видео очень стараюсь делать, поэтому жмите лайк и подписывайтесь на канал. Так, хорошо. Отвинчиваем. Гаечный ключ забираем. Так, а куда мне его присобачить? Тут два варианта. Либо куда-то вот сюда, либо вот сюда. Ну что, эники, беники, ели вареники, эники, беники, бум. Хорошо. Чего? Это... Вот и потайной ходик. Так, ну что тут-то лежит? Мне ж тоже надо, да? А то вот если... Стоп. Вот, допустим, смотрите. Надо пронумеровать план действий. В подсказке сказано, что тут где-то должен быть люк, то есть лифт. Но сказано, что он очень долго едет, ну, или не сказано было. Ну, короче... Чего?
Так, там башка кролика. А там же был скин кролика. А, то есть в какой-то части должна быть мы оказаться там и взять эту голову. Ну. Ладно, сейчас не об этом. Короче, мы должны тут пробить это, да? Но лифт же долго едет, он же за несколько секунд доломится, до нас долезет и все. Поэтому надо еще попробовать порыскать тут. Короче, ребят, поиски были долгими, я тут ничего не нашел, и тут что-то залагало. Я не знаю, но показывается, да. Да, ладно, я нажал нечаянно на подсказку, ну, короче, тут. Но это же да, звук, получается, действует в том же плане, надеюсь, что он тут не проверит. Так, хорошо. План уже нам знакомый, дверь закрыть. Легко. Давай, входи. Дятел ты безмозглый, давай. Я точно не... Чего? Что ты там несешь, слышь? Я думаю... Это как... это ящик... А зачем ты сюда-то принес, дурында? Он реально тупой, как дятел. Давай, сваливай отсюда. Сваливай. Да все тут так, уходи ты. Собака ты сутулая. Да, показалось. Все, сваливай в жопу, пожалуйста. И дверь за собой. Молодец. Так, и что он нам за ящик принес? Что это? Стоп. Отвертка. Что, все, что можно взять? Тут дофига всего. Тут в кочерге есть. Можно постучать ему по башке. Ну ладно. Это, конечно, так. Я дебил. А что, без этого уже можно? Что, без этого работает? Так, хорошо, я не знал, что... Я думал, что надо обязательно это включить, чтобы тут все это заработало, но походу... Стоп. Это типа он походу Макса, того самого Макса током вот так как раз таки бил. Понятно. Ладно, включаем дверь, открыть, убрать. Так, у меня есть отвертка. Теперь отвертка я могу это, да, распилить, да? Да. Опа, болторез. Ну это же зубочистки, это же это. Это не болторез, это кусачки. Ой, болторез, это не болторез. Что тут ничего нету? Короче, я понял, почему тут просто надо было вот эту фигню покрутить и все. Ну, так, рычаг. Ой. Это, походу, был тот самый Макс. Да. Походу, это был тот самый Макс. Ну, надеюсь, можно тут что-нибудь взять. Что это за доска? Хорошо. Так. Но он же быстро проникнет. Я что-то не успею. Конечно, он эту комнату не проверяет. Уже конец, да? Кирка мне не нужна. Так что выкидывать вещи нельзя. Я бы выкинул прямо перед носом, чтобы он споткнулся. Так, хорошо. Ну, короче, он не успел сбежать, значит... значит, получается, он не дождался лифта, значит, реально нужен какой-то засов. Так. Где я его достал? Ну, рычаг это, походу, чтобы что-то с лифтом делать, да? Я реально искал этот долбанный дверной засов. Вот для вас пролетела 1 секунда, а вот для меня реально полчаса. Я искал этот долбанный дверной засов, и он, знаете, где стоял? Вот тут. И как я его должен спалить, если это просто доска?
Так, хорошо. У меня есть, получается, дверной засов, чтобы, конечно, его вставить тут. Кстати, это раньше использовалось, чтобы, ну, дверь раньше так, как, вот, поставили. А как он сможет это без монтировки, интересно, выломать, а? Я хочу видеть, как он выламывает. Ну, ладно. Но я хочу заспидранить. В общем-то, пилка по металлу мне не пригодилась. Ну чё, погнали спидранить. Хорошо. Мне надо лифт активировать. Конечно, прикольный тут механизм, прикольный хоррор тут. Ну чё, погнали, быстрей. Стоп, я его включил. Все-таки нужно. Погнали. Давай, быстрее. Быстрее. Давай быстрее, клеточка, лифтик, давай. Давай, вот, ну давай ты, собака, быстрее, ты можешь ехать быстрее. Мать твою. Твою же мать. Не обязан. Хапту на тебя. Давай, ты, тварь, вылази, давай быстрее. Погнали, давай. Бежим. Блин, он, прикинь, стоп, прикинь. Нет. В жопе. Отстань от меня. Он что, сейчас прыгнет на меня? Не обязан. Хорошо. Походу мы удрали, да? Да? Пожалуйста, скажи, что мы удрали. Пожалуйста, скажи, что я удрал. Ну, пожалуйста. О, ты вдруг наверное. Так, что, спидраним, да? Стоп, чё? Там кто-то... Ладно, давайте быстрее спидраним. Я не знаю, мы за нее будем играть? Вот там кто-то плачет. Или поможем, или... Ну, короче, все, мы... Да? Yes! Я ни разу не умер. Погнали. Короче, ребят, всем поки-поки. В следующем видео я буду снимать главу вторую Эмили, потом Юджина и Адель. А мы прощаемся.